Ми вітання в ефірі програма Народний бюджет у студії. Я і ведуча Катерина Булучова. Сьогодні у нас у гостях заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Валерій Матковський. Валерій Дмитрович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Здравствуйте. У нас до вас сьогодні на короткий термін нашої програми. Три таких дуже актуальних запитання. І перше з них це проблема новобудов. зокрема, новобудови альянсу протягом довгого часу б'ються Одесити, які сьогодні потерпіли від того, що вони вклали гроші у будови новобудови, яких досі немає. Ми знаємо, що одеська обласна адміністрація втрутилася в це питання, і зокрема, інноваційна програма народний бюджет має на меті також допомогти цим По, е, трьом домам альянсовским. Значит, ситуация на сегодняшний день практически решена, и там уже ведутся работы. Мы о них уже говорили. На сегодняшний день мы разбираемся еще по четырем домам, причем там ситуация очень сложная. Для того, чтобы решить вот проблему тех уже трех домов, где э, до 1 августа один дом будет сдан, второй будет сдан до 1 декабря и третий дом будет сдан в четвертом квартале, то самый поздний срок, 2013 э, -го года, то здесь были привлечены все средства, которыми э, располагает и город, и область. Вот тот как раз вопрос, о котором вы говорите о народном бюджете, вот те средства вот были и направлены как раз для того, чтобы порешать там проблемы. То есть город на себя взял обязательства это по сетям, по вопросу связанным с тем, что город отказался от своей доли, которые должны были строители передать городу. И могу с уверенностью сказать, что по вот этим трем домам уже ситуация ясна. Очень сложная у нас ситуация. По двум домам это 1 один и 1А один. строительные, я называю строительные номера, потому что кто знает, повторюсь, кто не знает, скажу о том, что когда дом построен, тогда ему уже призваивается почтовый адрес, где вот только на эти дома 2, 1 и 1 А нужно порядка 36-38 миллионов гривен. Это большие деньги. И вот рабочая группа рассматривает вопросы следующим порядком. Где можно сегодня решить вопросы деньгами города и области. И второй вопрос, это то, что не решается, найти путь решения. Мы Плотно работаем с городом, с подгайным с Сергеем Григорьевичем, с УКСом Одесского городского совета и УКС областного совета. То есть вот эти вопросы, которые я осветил на сегодняшний день, они находятся на ежедневном контроле, ежедневно мы с ним работаем. А скажіть, будь ласка, чи знаєте, ви де зараз перебувають власники цих будов, власники будівельних компаній, і яка доля на них чекає у зв'язку з тим, що певне покарання вони все ж таки мають понести? Ну, ви знаєте, в історії Одеси тільки госпожа Лебідєва, яка на сьогоднішній день будем говорить, привлічена? уголовной ответственности это старая история уже двухгодичной давности и сегодня Суворовский суд рассматривает как раз вопрос о привлечении не привлечения, а уже рассматривает в судебном заседании и в прошлую среду как раз было очередное заседание Суда. По остальным, так сказать, инвесторам, не инвесторам, а застройщикам вопрос рассматривается прокуратурой. Безусловно, вопрос номер один – это вопрос на сегодняшний день по альянсу. Но, к сожалению, должен сказать, что проблема на сегодняшний день не в правоохранительных органах. Проблема сегодня в законодательной базе, которая есть. Поэтому мы уже этот вопрос проговорили. И я думаю, что на следующей неделе губернатор подпишет обращение к депутатам Верховной Рады, в Кабмин, что нужно менять законодательную базу, нужно менять порядок инвестирования, финансирования объектов, которые строятся. Иначе мы с этого порочного круга не вылезем никогда. Законодатель сегодня предусмотрел о том, что руководитель этого строительного предприятия не несет уголовной ответственности за то, как работает предприятие, вот, а предприятие само э, не, не его нельзя привлечь к уголовной э, ответственности, потому что это как бы обезличенная э, структура, ну нонсенс, конечно, вот, поэтому этот вопрос нужно Кардинально решать, я понимаю, что сегодня все озабочены приближающимися выборами и так далее, и так далее. но то, что этот вопрос будет сегодня Одесской областной администрацией инициирован, это однозначно. Сьогодні на теренах Одеської області навряд чи можна знайти людину, яка має більший досвід роботи у сфері житлово-комунального господарства, більше ніж у вас, тим більше на керівній посаді. Тобто, ви знаєтесь на цьому питанні вже протягом дуже багатьох років. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте сьогоднішню ситуацію? Адже дуже багато експертів кажуть про те, що зараз ЖКГ перебуває все ж таки в стані занепаду. И очень много лет. Вы понимаете, нужно решить одну простую вещь. И на этом, как говорят, все те проблемы, которые накопились десятилетиями, они будут решены. Вот как только предприятиям, которые обслуживают жилые дома, начнут платить жители, мы с вами начнем платить по факту выполненных работ, отпадут все проблемы. Ведь сегодня выставляется счет. И мы с вами все оплачиваем за те услуги, которые далеко не всегда оказываются. Это самый глобальный такой вопрос. Второй вопрос, глобальный, который, безусловно, волнует э, людей, это качество содержания жилья. Э, уверен, что осенью мы столкнемся с очень серьезными проблемами, связанными с задолженностью. Очень серьезные проблемы в городе Одессе на сегодняшний день по задолженности за газ. Общая сумма задолженности предприятия теплопостачания места Одессы значит, находится сегодня на уровне 700 миллионов гривен. Я неплохо владею ситуацией той, что сложилось сегодня в теплопостачании места Одессы и знаю о том, что на срыве сегодня компания по подготовке предприятия к работе в осенне-зимний период. Это буквально вот в двух словах. Ну, а, конечно, у человека, который много проработал в этой системе, мне не удалось реализовать то, что было начато когда-то, и Одесса была впереди планеты всей. Вот, по изменению структуры управления, начиная с 2003 года. Конечно, есть желание все-таки закончить ту работу и показать, что тот путь, который когда-то был избран, он был совершенно верный. Все мы платим за услуги, которые мы либо не получаем, либо получаем в неполном объеме. Да и кроме того, если вот притча в придомовая территория, которая до сих пор никем не определена, и мы за нее платим. Текущий ремонт, который обязаны жилищные предприятия согласовать с теми людьми, которые платят за эту работу, они никем никогда не согласовываются. К сожалению, сегодня система замерла, и она идет только под уклон. Вот ситуация такова. Ще одне питання, яке легло на ваші плечі в тому числі, це проблема ринку куяльника. авторинку під назвою Яма, як його більшість, одеситів знає. Поясніть будь ласка, ситуацію, що там сьогодні таке відбувається. Ну, унікальна ситуація, якщо так чесно Я Навіть ніколи не думав, що от, казалось би, в то час, коли дуже плотно працює налогова служба, ну всі фіскальні служби, от, що ситуація може бути Такова три с половиной года на рынке непонятно, кто собирает деньги, а вот и понятно, что они идут не в бюджет города или области, а в определенные карманы. Возглавляет все эти там движения на рынке не безизвестный депутат городского совета господин Баубалан. вот и руководитель кооператива Хайкин значит, которые поставили вопрос о том, что документы по земле были оформлены с нарушением. Задачу, которую передо мной поставил губернатор, было направлено на следующее. Обеспечить нормальные условия работы для людей, которые рассматривается с точки такой, что все люди там должны иметь работу, что никто не должен остаться там без работы. Это был вопрос номер один. И вопрос номер два, чтобы те деньги, которые платят люд, люди, работая на этом авторынке, они были соизмеримы с теми требованиями, которые выдвигаются на сегодняшний день хозяином земли, да? И то, что могут платить люди. Вот, вот эти несколько вопросов нужно увязать. Повстречавшись с людьми, я понял одно, что людям уже надоело. Постоянные сборы на непонятные суды. А эта группа людей, которых я назвал, уже судилась с владельцами рынка. Значит, первую инстанцию проиграли, апелляцию проиграли. Касация вернула на повторное рассмотрение в суд. Вот. Опять же, вторую, по второму кругу э, первую станцию проиграли, э, апелляцию проиграли. То есть, э, но Учитывая все-таки важность этого вопроса, говорит, давайте так, все-таки изучим всесторонний этот вопрос, направим еще раз документы в прокуратуру, пусть прокуратура в интересах защиты тех людей, которые э, там работают на рынке, рассмотрит правомерность. Вот, принятие решения сегодня Августовской селочной рады и Беляевской райдерш администрации. То есть мы выполнили свои обязательства, обратились в прокуратуру, прокуратура рассматривает наше обращение по, и изучает этот вопрос. Если найдет основания, безусловно, прокуратура обратится в суд. Ситуация там, безусловно, сложная. Мы ее держим на сегодняшний день, на сегодняшний день под контролем. Халид Мусаев, который купил это предприятие, потому что он его действительно приобрел уже у покойного Феликса. Вот. Значит, все те условия, которые мы перед ним поставили, это первый вопрос обеспечить спокойствие на рынке, это раз. Второе, поставить опорный пункт милиции, на котором должны работать сотрудники милиции Беляевской, и они должны рассматривать там вопросы, если есть какие-то правонарушения, а не совершаться самосуд значит э, провести там дорогу нормальную, что уже сделано, и в дальнейшем, значит отработать вопросы, все связанные с нормальной работой. Значит, отработанный договор, вот он роздан уже э, тем, кто хочет реально э, там работать на руки, люди его обсуждают. Ждем! Рассмотрение вопросов в суде. Есть обращения на сегодняшний день предпринимателей, которые заинтересованы в том, что действительно был заключенный договор. Мы готовы, как областная государственная администрация, выступить арбитром в этой ситуации. Вот. По тим двом основним випросам, які я вже озвучив. Валерій Дмитрович, дуже дякуємо за участь в нашій програмі і за вичерпні відповіді. Бажаємо успіхів. Шановні, дякуємо за увагу. У ефірі була програма Народний бюджет. Гостем нашої програми сьогодні був віце-губернатор, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Валерій Матковський.